В это тяжело поверить, но робот-ныряльщик обнаружил на дне Тихого океана странные гигантские следы, происхождение которых океанологи пока не в состоянии объяснить. Сначала ученые пытались объяснить следы какими-либо геологическими процессами. Однако такую гипотезу быстро отбросили в сторону. Во-первых, следы крайне похожи друг на друга, а во-вторых, их расположение подозрительно напоминает результат ходьбы некого двухлапого существа. Также на глубине 4 километров были найдены останки древних цивилизаций, о которых нигде не написано в истории. Но самое интересное – это найденное подтверждение древнего существа, шагающего по дну океана. Его фотографии и подробную информацию мы показали в нашем закрытом канале. Ссылка в описании профиля.